Здравствуйте, дорогие друзья! Как ранее анонсировалось, мы будем предлагать несколько новых тематических продуктов. Что-то будет платно, что-то бесплатно, в зависимости от направления и объема информации и глубины нашего погружения в эту тематику, потому что, как вы сами понимаете, бизнес – дело сложное, и над бизнес-проектами работают командами. Рабочее время команды стоит денег, а какие-то секреты и уникальные информационные материалы стоят больших денег. Но с учетом того, что у нас гуманитарная миссия, оплата наших услуг информационного характера чисто символическая. Необходимо добавить, что ваше участие продвигает каждый проект существенно, популяризирует материал и, соответственно, дает возможность шире и глубже вникнуть в тематику предлагаемого вам ресурса. Итак, кое-что мы анонсировали уже на платформе Boosty, и 25-й день работы над этим проектом привел нас к тому, что необходимо кое-что заметить для вас, бизнесменов, потому что на нас подписаны в основном люди, имеющие свои бизнесы. Ну и, в принципе, опыт общения с бизнесменами показывает, что картину и в целом нашу компетенцию нужно внедрять как можно быстрее, так как все достаточно плачевно. Мы не раз говорили, что работаем в области культуры, а так складывается информационный поток, что мы видим, что культура, она, в общем-то, входит, к сожалению, нашему сожалению, в политику. То есть, если бы 30 лет последние культуры занимались на должном уровне, то за 30 лет у нас бы сложился хотя бы киноматериал, то, чтобы вошло в наследие, культурное наследие кинематографа. Но, к сожалению, последние 30 лет показывают, что нет фильмов, которые останутся в истории нашего кинематографа. Все, что существует, вы, скорее всего, сейчас будете сопротивляться и говорить о том, что да, мы же смотрим, нам же показывают. Но, к общему сожалению, эти фильмы на 1, ну максимум 2, ну может быть 3 просмотра. Коллекция кинематографа советского, она до сих пор остается в нашей памяти, и мы периодически обращаемся к этим материалам. А что же происходит с современным кинематографом? Что останется в истории? Так вот, вернемся к тому материалу, который мы готовим для вас на Boosty. Каждый день, составляя уникальный календарь, в который входят самые важные люди, сложившие Россию, сложившие страну, сложившую Россию дореволюционную, Россию в составе Советского Союза и Россию после выхода из Советского Союза, после крушения большой гигантской страны, которая называлась Союз Советских Социалистических Республик. Прошло достаточное количество времени, и люди, складывающие историю из своих знаний, возможностей и уникальных компетенций, о которых мы пишем, они все идут под знаком русский ученый, русский художник, русский космонавт. Вы можете обратиться к нашим материалам
при желании и увидеть, что то историческое наследие, которое нам оставлено в дар тех уникальных людей, после даты рождения, фамилии и имени идет дефис, и дальше мы видим, читаем, что это русский ученый, русский космонавт, русский педагог, русский писатель. Так вот, возвращаемся к нашей компетенции, которую мы сейчас вам предлагаем. Твердь – креативная медиастудия, создающая имидж, бренд, образ и стиль для компаний. И скажите мне, пожалуйста, почему вы считаете, имея компетенцию в своей области, в своей среде, что ваш имидж, образ и стиль вашей компании на достойном уровне? Почему вы считаете, что вы останетесь в памяти истории страны как русский предприниматель? Как изменить картину к лучшему, чтобы ваша целевая аудитория вас услышала? Что для этого нужно сделать? Много просматривая материалы по бизнес-компаниям, присутствуя на мероприятиях крупных и малых, очевидно, что бизнесмены не имеют компетенции в формировании своего образа. То есть настолько бывают плачевными картины, что даже крупные бизнесмены не получают тех возможностей, они сами себя их лишают. Собственно говоря, нельзя быть профессионалом во всех сферах, даже если у тебя большой и крупный счет в банке. Ты специалист в одной области, в одной среде. Но что касается имиджа и представления себя миру, это отдельное искусство, это вид искусства. Мы говорили сегодня о кино. Бизнес – это как кино. Бизнес-презентация – это кино, у которого всегда есть сценарий, всегда есть режиссер и артисты. И артист в разных фильмах выглядит всегда по-разному. Разный образ, разный стиль, разный имидж, разное время, разные обстоятельства и среда, в которой его показывают. Профессиональная компания всегда предоставит оптимальный вариант, всегда выберет тот образ, который идеально подходит для представления бизнеса. В нашем случае я вам рекомендую обратиться к бизнес-платформе Boosty и посмотреть все-таки, обратить внимание на те 25 дней, которые уже существуют в этом календаре, и примерить на себя хотя бы один образ из того, что вы там увидите. К сожалению, мы понимаем, что картина настолько грустная и печальная, что говорить о русском предпринимательстве и о русском бизнесе нам еще долго не придется. Пока не найдутся те уникальные, важные люди, которые захотят, чтобы культура страны была сохранена и будут приобщаться к этому движению. Собственно говоря, мы вас приглашаем в это сообщество. Туда места не будут продаваться, это однозначно. Никакое общение с нами вам не сделает преференции, вы не будете обязательно в этом сообществе без того, пока мы лично не займемся вашим имиджем, образом. Ориентируйтесь хотя бы на кинематограф. Пока вы не будете выглядеть как звезда, пока у вас не будет образа, соответствующего масштабу страны. Нельзя выходить на сцену, на русскую сцену, где вы представляете бизнес-сообщество, без костюма.
Нельзя выходить на сцену в кроссовках. Нельзя выходить на сцену в майке. Этого делать нельзя. Вы оскорбляете не только свою компанию, вы оскорбляете зрителя, который смотрит на вас. Нельзя выносить в эфир такие материалы, нельзя их показывать, тем более они показаны после монтажа. Такие материалы не должны входить в монтаж. Итак, чтобы подытожить наш первый достаточно критичный эфир, критичный для вас, критики здесь много, но хороший для нас, потому что мы выражаем свое мнение. Так, чтобы подытожить, думайте над своим образом, взвесьте все за и против и поймите, на чьей стороне вы. Через 50 лет, когда будут составлять календарь об уникальных людях страны, вы войдете в этот календарь? По какой причине вы войдете в этот календарь? Поэтому обращайтесь к нам, как к специалистам. Мы поможем вам сформировать не только имидж и ваш образ, но и бренд, где стиль компании будет диктовать определенные позиции и какую-то планку